В качестве примера мы принесли пластину, которая была изготовлена на украинском предприятии и которая входит в состав бронежилета, опять же, украинского производства. Пластина бронежилета проверяется минимум три выстрела из снайперской винтовки. Калибр 7.62. То есть довольно-таки мощный и солидный калибр. Первый выстрел. Пластина цела. Все нормально. Мы это показывали вашим коллегам. Был первый выстрел и пластина цела. Затем мы сделали по этой же пластине еще два выстрела. То есть эта пластина выдержала три выстрела. Не все американские пластины подобного класса, это пятый класс, я подчеркиваю, не все пластины американского производства выдерживают три выстрела.